книге Иисуса Навина написано, что следующим, то есть вторым городом, захваченным еврейскими племенами после чудесного падения стен Ерихона, был город Ай. Где же этот город и что мы знаем про него? А Иошуа послал людей из Ерихо в Ай и сказал им: «Разведайте землю». И возвратились к Иошуа и сказали ему: «Не весь народ должен выступить, около 2000 или около 3000 человек. Не затрудняй там всего народа, ибо мало их». И выступило туда из народа около 3000 человек, и обратились они в бегство от людей Ая. И убили из них люди Ая до 36 человек, и разбили их на склоне. Из этого отрывка следует, что Ай был город небольшой, не такой, как Ерихон, и что Ай был расположен на горе. Первая попытка взять город штурмом не удалась. «И сказал Господь Иошуа: не бойся и не ужасайся, возьми с собой весь народ боеспособный, и встань, поднимись на Ай. Устрой себе засаду у города позади него». И встал Иошуа и весь народ, способный к войне, для наступления на Ай. И выбрал Иошуа 30 000 храбрых воинов, и послал их ночью. И приказал он им, сказав: «Смотрите, устройте засаду у города». За ночь еврейская армия должна подняться из Ерихона в Ай, и для этого Иошуа бен Нун, вероятно, воспользовался Маавар Михмас. Так называется проход между двумя скалами в долине Михмас. Иошуа, несмотря на небольшие размеры города, берет с собой весь народ, способный к войне, и применяет доселе неизвестный метод ведения боя – засаду и хитрый военный маневр. «А я и весь народ, который со мной, подойдем к городу, и вот когда они выступят против нас, как и прежде, то мы побежим от них, и выйдут они за нами, пока мы не отрежем их от города, ибо они скажут: бегут от нас, как и прежде, а мы побежим от них. Вы же выйдете из засады и завладеете городом, и предаст его Господь Бог ваш в руки ваши. И вот, когда захватите город, зажгите город огнем, по слову Господню сделайте». Главным аргументом, доказательством археологов о том, что здесь находится знаменитый библейский город Ай, была именно топография местности, которая соответствует описанию в книге Иисуса Навина. С запада современная Рамалла, за ней Бейтель, с севера долина, на другой стороне которой спрятался еврейский стан. «И весь народ боеспособный, который с ним, выступил, и подошел, и пришел к городу, и поставил стан с северной стороны Ая, и долина была между ним и Аем. И взял он около 5000 человек, и посадил их в засаду между Бейтелем и Аем, с западной стороны Ая. И они расположили народ, весь стан, который был к северу от города, а Иошуа ходил в ту ночь посреди долины». Иошуа и весь Израиль, увидев, что засада взяла город и что поднялся дым от города, возвратились и стали поражать жителей Ая, а те из города вышли навстречу им, так что оказались среди израильтян с одной стороны и с другой. Раскопки города 16 сезонов подряд на свои деньги проводил американский археолог, настоящий энтузиаст своего дела, доктор Дэвид Ливингстон. Он считает, что раскопал библейский Ай, однако с ним не согласны большинство израильских археологов. Ай был маленьким городом, скорее большой деревней. Библейская археология очень мало занимается именно деревенской жизнью периода Танаха. В этих местах жили во все времена. Есть керамика от периода Средней бронзы, это времена Авраама, и практически наших дней.
Больше всего на раскопках найдено черепков еврейского периода первого и второго храмов. Археологи посчитали, что на территории Иудеи и Самарии известно порядка 3000 вот таких нераскопанных мест. Главное общественное место собраний в городе – Бама Кнаанит, в переводе «жертвенная высота». После осмотра ханаанского ритуального возвышения, которое было центром города, надо пройти чуть вперед и спуститься в большую общественную микву. Миквы в те времена делились на частные и общественные. Скорее всего, общественные миквы использовались для олей-регель, то есть для паломников, поднимавшихся на праздники в Иерусалим. За день до того, как человек встречался с Иерусалимом, он уже мог заниматься духовным очищением, и для этого строились общественные миквы по дороге. Миква здесь типичная. Есть разделение на спускающихся и выходящих после омовения. В такой микве могли окунаться одновременно много людей, причем без перерыва. Рядом с миквой есть дополнительный водосборник. Он примыкает к самой микве и соединяется с ней на уровне 3-4 ступеньки. Когда воды много, то полны и водосборник, и сама миква. И можно ниже первых 2 ступенек не спускаться, а сразу окунуться. А если воды становилось мало, кстати, всегда в микве последняя нижняя ступенька делалась высокой, то ниже последней ступеньки никогда не вычерпывали микву. Отсюда до Иерусалима оставалось менее 1 дня ходу. Здесь же маслодавильня – это большое помещение, в котором давили оливковое масло. По дороге к маслодавильне видна большая дыра в скале, куда засыпали собранные оливки. По продолбленному внутри скалы проходу оливки попадали прямо в маслодавильню на переработку. Любознательные посетители этого места могут спуститься в это отверстие и, проехавшись по внутрискальному ходу, оказаться внутри, в толще горы. Интересно, что сама маслодавильня типичная, но по краям у нее есть отдельные 4 склада. Сегодня собранные оливки попадают под пресс немедленно, но в древности их выдерживали несколько дней, чтобы они стали мягче. Качество масла при этом было хуже, но зато его получали меньшими усилиями. От этой подземной маслодавильни, если пройти вперед, можно увидеть древний бор Гивон. Первый раз такую яму для вина нашли здесь почти полвека назад. Она вырублена для брожения виноградного сока. Виноград давили ногами, затем сок стекал в яму и со временем превращался в вино. Этот бор Гивон периода первого храма. Вся центральная гора полна такими древними винодельнями. В дальнейшем эти отверстия в скале стали соединять между собой, и получались скрытые от глаз врагов пещеры, соединенные проходами. Их в этих краях тысячи. Вход на раскопки бесплатный. Добраться до этих мест от Иерусалима можно очень быстро и просто. На туристов это место производит большое впечатление.